сегодняшний день наиболее эффективным методом лечения андрогенного и рубцового облысения во всем мире считается аутотрансплантация, то есть пересадка собственных волос. Фолликулы из донорских участков переносят в те места, где они отсутствуют. Существующие в донорских участках фолликулы всегда здоровы. Из них вырастают нормальные волосы, которые сохраняют свои анатомофизиологические свойства до конца жизни человека. После пересадки волосы никогда не выпадают. Валихновский медикал-центр. Именно здесь, в Киеве, была проведена первая в СНГ операция микротрансплантации волос. Наша клиника – одна из первых в Схидней Европе в 1997 году провела операцию микротрансплантации волос. С того часу в клинике проведена наибольшая количество операций в Украине. За 12 лет работы коллективом клиники было проведено более 7000 тысяч операций. Клиника использует сертифицированную методику Fuefolicular Unit Extraction – пересадка волос без рубцов. Бесшовная методика. Показаниями к операции являются андрогенная аллопеция у мужчин и женщин, Рубцовая аллопеция после травм, ожогов, пластических операций на лице и голове, перенесенных воспалительных заболеваний кожи, наследственное высокое расположение передней линии волос и глубокие лобно-височные залысины. Это было очень комфортно, и вплоть до того, что э, была такая очень интересная и курьезная штука, я э, привез свои фильмы, и во время операции я, смотря на себя э, прошлого, еще с и будем говорить так. Понимал, что я уже, то есть образ, я прощался с тем образом, который у меня был на экране. Процедура проводится под местным обезболиванием. Оригинальная методика местной анестезии обеспечивает не только обезболивающий эффект, но и предупреждает развитие в послеоперационном периоде отеков лица и головы. Это сокращает сроки реабилитации и способствует увеличению приживаемости пересаженных графтов с первых же суток после трансплантации. На первом этапе из донорской зоны, которая содержит волосы, не подверженные выпадению, с помощью современных оптических приборов осуществляется забор нескольких тысяч мельчайших графтов. А травматичная технология позволяет проводить забор и пересадку более 4000 графтов за одну процедуру. На втором этапе в реципиентной зоне с учетом направления роста волос специальными атравматичными микроперфораторами формируется микроотверстие с максимальной плотностью и без повреждения соседних фолликул. На третьем этапе осуществляется пересадка извлеченных трансплантатов в уже сформированные микроотверстия. Трех-четырех-ассистентская система пересадки волос, а также специальная конструкция имплантационных пинцетов максимально устраняет травматизацию графтов в момент их пересадки. Реабилитационный период максимально облегчен. Отсутствие отеков и боли позволяет пациентам вернуться к обычной деятельности уже на второй день. Через неделю допустимы физические нагрузки. Через 2-3 месяца пересаженные фолликулы начинают воспроизводить новые волосы. Они сохраняют цвет, скорость роста и структуру. Не требуют специального ухода. Их рост продолжается в течение всей жизни. На данный момент клиника использует покористовывает... У нас участвуют технологии фолликулярной трансплантации волос и абсолютно натуральный и эстетичный эффект операции. Клиника проводит лечение своим пациентам в сотрудничестве с ведущими европейскими и американскими специалистами в сфере пластической и дерматохирургии. Эти люди, они, э, не делают, вернее, они делают операцию, но они не лечат тебя, они лечат душу. На протяжении 13 лет после операции у меня не выпал ни один волос.